Всем привет! Вырвался сегодня на рыбалочку. Сейчас я нахожусь на реке Сосьва в поселке Гаги. В общем, позади у меня 380 километров дороги. Сейчас в планах дойти до реки Лозьва. Ну и там посмотрю, сколько смогу пройти. Пройду по реке Лозьва, где-нибудь там поставлю лагерь. Сегодня уже, наверное, рыбачить не буду. Чисто поставлю лагерь, заночую. Ну а завтра с утра начнем рыбачить. Может, еще сегодня успеем. Ну все, всем приятного просмотра. Погнали! Так, ну что, погнали! Молодец, с первого оборота. Такой вот у меня загруз в лодке. Нехиленький. Ну это ерунда. Все по минимуму взял, даже стол не взял со стулом. Вот, друзья, дошел до слияния трех рек: Сосьва, Лозьва и Тавда. За спиной у меня Сосьва, слева у нас будет Лозьва, направо у нас пошла Тавда. Нам с вами налево. Друзья, не дошел я до точки базы. Рыбацкое эго не дало мне. В общем, решил остановиться тут в одном месте. Попробовать. Может быть, тут что-нибудь возьмет. Покидаем. Немножко будет клевать, будет хорошо. Нет, пойдем дальше. Когда-то я в этом месте неплохих окуней тягал. Года 2 или 3 назад. Вот именно вот в этой точке. Аж когда убавят прямо на воде. Я представляю, что будет на берегу. Но если честно, вот еще рыбалка не началась даже, можно сказать, а я уже рыбалкой доволен. Выехал на природу, вдаль от цивилизации. Кого-то тянет на юга, там, за границу Турции, Шмурции, Египты. Мне вот это нафиг не надо. И вот, на речку с ночевочкой. Вот это самое оно. Это самая запоминающаяся рыбалка. На резину не хотит. Решил попробовать на вертушечку. Опа! Вертушечка Мэпс 2 сработала. Со второго заброса. Что у нас там? Сейчас посмотрим. Ух какой. Ух какой. Ничего, такой кабанчик. Нехилый кушок такой. Да здравствуй, окунь. Ребята, уха мне уже сегодня обеспечена. Смотрите, какой кабан. Вот такой вот. Кабанятина, блин. Это второй заброс на Мэпса второго. На резину он только тыкал, блин, не хотел ни в какую брать. Вот, друзья, поднялся я на километров на 15 от Шабурова. Время уже почти 9 часов. В общем, остановился вот в таком вот месте. Тут вот ручеек вытекает. Здесь человеческая нога пока не ступала. Вот здесь поляночка такая. Сюда палатку поставлю. В принципе, сейчас тут обустроим. До этого останавливался там в одном месте. Понравилось мне, смотрю, там в березничке, столик, все дела. Но, блин, вылез туда, посмотрел на берегу, там такой срач. У меня желание там останавливаться отпало. Я пошел еще кверху, прошел километров 5. Вот решил вот здесь остановиться. Тут омуток такой должен быть. Если что, можно будет закидушечки поставить. Посмотрим. Ну все, сейчас разгружаюсь, ставлю лагерь. И, если что, включусь. Ну вот, друзья, вот так вот и проходит сегодняшний мой вечер. В общем, рыбачить вечером уже не захотел, поужинал. Сижу просто у костра, наслаждаюсь тишиной. В общем,
сейчас собираюсь спать идти. Ну, а завтра с утра пораньше пойдем рыбачить. Так что всем спокойной ночи. Ну и кофейку за ваше здоровье. Будьте здоровы. Красота. Тишина вообще на реке. Всем доброе утро. Кое-как заставил себя вылезти из палатки. Вообще прохладненько так с утра на улице. Блин, будильник завел на полпятого. Полпятого уже светлынь. Надо походу полчетвертого просыпаться. Сейчас по-быстренькому завтракаем. И вперед рыбачить. Все, солнышко начинает просыпаться из-за горизонта. Надо выходить на воду. Так, ну все, кофеек попили. Пошли рыбачить. Неохота, но надо. Так хорошо тут у костра. Вот так бы целый день тут здесь сидел. Кофеек попивал. Не, порыбачить тоже надо. Тоже охота. Сейчас обкидаем место здесь возле лагеря. Попробуем, потом посмотрим. Так, дайте-ка я. Опа. О, не глубоко так-то. Давай начнем с резины. Хвостиком обкидаем здесь. Посмотрим, что тут водится. А вот тут что-нибудь и водится. Белая эта рыба, он плещется вовсю. Щука сейчас должна активизироваться. Я говорю, плохо я вот этой местности не знаю. Такую далее еще ни разу не заплывал. Там-то ниже я все ямки уже знаю. Знаю, где ее можно искать. Здесь сейчас поискать придется. А я еще без эхолота. Даже практика не взял с собой. Вот первая поклевочка за утро. Посмотрим, что у нас там. Трепается что-то. Батарейка у меня не вовремя села. Только щучка клюнула, блин. Ну небольшая такая, грамм на 700, 800. Блин. Какая-то мелочь прицепилась. А, ёшкин дрын. Вот это зверь. Вот такого вот зверя я не ожидал поймать тут. Офигеть, на Мэпса 3-го, представляете? Вот такой вот окушок. У нас весимя, ну левку-то не всегда такие клюют. А тут на троечку позарился. Пройду троллингом сейчас еще. А, понять, где рыба стоит. Оба. Оба. Есть контакт. Есть контакт. Блин, только забросил. Опять в том же месте, где и в предыдущий раз. Ну, тоже что-то небольшое. Опять, наверное, такая же.
Даже фрикцион не срабатывает, неинтересно. Но берут все с одного места. Вот в прошлый раз там же клюнуло. Стоят, видимо, они там кормятся, видимо, бровка там какая-то. Вот без эхолота, блин, плохо. Ой. Это окунь. О, нехилый такой окунь. Я еще и свою плетню поймал. Вот такой вот окушак. Хорошенький. Добротный. С таким окунем и щука нафиг не нужна. С контакт. Поклевки так единичные. С одного места нету. В тех местах, где клевало, обкидывал, и там нифига. Вот такой вот окушочек, окушочек, шмакушочек. Вот такой вот окушара. Будь здоров, блин. Вот этот кабан уже точно за полкило. Кабанятина. О, зверюга. Такой вот зверь. Птичка была. Так, уневая. Опа. Ведячую прям схватил. Небольшой окушок. Опа. Опа. Вот это вот ударчик. Вот это вот бомбануло. Тихонько. Вот это вот что-то хорошенькое. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Не-не-не, не отдам я тебе спиннинг. Вот это бабахает. Это окуняра похоже. Может и щучка. Так, посмотрим. Ну, блин, долбит, будь здоров. Ух ты кака. Ух ты, краса. Ё-моё. Это кто ж это у нас там такой красивый? Иди ко мне, родной. Опачки. Это нермушка. Вот такая вот красотуля. Сейчас мы ее будем фотографировать и отпускать. Такую рыбу, к сожалению, брать нельзя. Она у нас краснокнижная. Ну, красавица просто. Нырмушка же. Вот это, да. Вот это зверюга. Блин. Как ее аккуратно-то взять. Вот она, красотка. Вот. Раз, два, ну сантиметров 60. Такая красотуля. О! Красавица. Нырма же это. Ну да, нырма это. Килограмма на 1,5, наверное, может на 2. А фиг его знает, может и больше. Красавица. Ладно, эту мы отпустим. Ой, куда пошла? Сама пошла. Вот это хорошо зарядило. Будь здоров, блин. А у меня палочка-то тестом 2.10. Вот это что-то с чем-то. Вот это хорошая. Вот это бодренько, блин.
Давай, годная. О, хорошенько. Приятно таких вот на палке 2.10 тягать. О, еще пока брик. Блин, шел троллинга, нифига, на резину пробовал, нифига. Вот встал покидать на мэп со второго. А, мэп с третьего у меня здесь сейчас стоит. Со второго заброса есть щучка. Чей, другие не нравятся. Вот килушка, даже побольше, полторашечка где-то будет. И заглотила по самой не балуй. Вон что. Такая вот красавица. Это даже полторашка. Ну, давай еще разочек. Также сделаем мне бубумс. Вот, ну этот спиннинг вообще приятно тягать их. Он легонький, блин. Все удары как-то будто это. Там что-то вообще незабываемое. Вроде вот сейчас, ну что там, полторашка. Ну блин. Долбит, будь здоров. Я вот даже мощный спиннинг брать не хочу. Но этот приятней. Ощущения другие совсем. Сошел, что ли? Была поклевка на этот спиннинг. Но сошел. Это, а нет, слушай, сидит окушок. Ну как окушок? Такой вот окушандрик. Грамм на 300 пойдет. Блин, на троллинг берет. Так обкидывал, стоял эту точку, не берет. Чего вот ему мало, фиг его знает. Решил потрогать. Тут причем не яма, тут ровный плес вообще. Кто-то зацепился. Интересно, кто у нас там. Похоже, что окунь. Даже второй спиннинг закинуть еще не успел. Да, очередной горбач. Опачки, оба. Опять такой нормальный, грамм на 300. Хорошая окуня. Блин, вот таких-то что не ловить. Коптильню самое то. Ну что, друзья, время обед. Решил сварганить себе ушицу. Почистил одного окуня. Вот такого, грамм на 250 на 300. Сейчас вот в такой вот кастрюлечке забабахаю. Я думаю, мне на обед и на ужин хватит. Так, пенку лишнюю убираем. Пента невкусная штука, но пахнет уже вкусно, слушайте. Еще не сварилась. Все, сейчас 15 минуточек рыбу варим. Водичка закипела. Потом рыбку извлекаем. И ждем, пока все остальное разварится. А уже он. Не колбаить. Ох, бомба будет. Морковочки нету, жалко. Так, ну все, окунярик готов. Можно его извлекать. Ай. Сейчас бы извлечь бы его. Он уже рассыпается. Красавчик.
Картошечка уже тоже. Еще буквально 2-3 минуточки и готово будет. Сразу же укропчику туда. Зеленушку и 2 листочечка лаврушечки. Вот так вот. Бомба. Сейчас доварится. Так, ну и завершающий штрих. Уже ложечку приготовить. Опа. Бумс. Вот теперь вообще бомба будет. Густой такой сразу же стал. Наваристый. Бомба. Все, закрываем, выключаем. Накрываем крышечкой. И даем потомиться 5 минуточек. Запах вообще обалденный. Наваристый бульончик. Мне еще и на ужин тут останется. Добавляем манюха мазика. Джбик. Бомба. Вот это бомба, ребят. Ну, всем приятного аппетита. Да и чё? Ну, собака так вкусно. Жена, я больше не буду есть твои похлебки. Это вообще тема. То ли потому, что это на природе, то ли это просто реально так вкусно. Вообще бомба. Еще рыбку. Гужочек прекрасный вообще. Свеженькая рыбка — это всегда тема. Ну все, друзья, выключаюсь, не буду вас дразнить. Не успел поставить, уже кто-то теребит. Теребенько кто-то. Ну это мелочевка. Знаете? Сейчас подождем, сядет. Пожалуй, все закидушки ставить я не буду. А то я замаюсь бегать. Он теребенькает. Мелочи полно просто. Они сейчас будут обгладывать. По идее вечером их ставить. Да, мелочевка меньше будет долбить. Да, посмотрим, что там теребенького. Оба крючка пустых. Да. Еще нужно тут же караулить. Можно остальные не ставить закидушки. О! Ого! Ого! Вот это что-то серьезное. Вот это серьезная заявочка. О, тут что-то есть. Ну, что-то небольшое. О, язик. Язик. Ничего такое, грамм на 300-400. Вот такой пойдет. О, язик. Вот язик клюнул, так клюнул сразу же. А там мелочевка теребит. А этот сразу же долбанул и все. Взял на червя. Посмотрим, что у нас тут. Там где-то что-то теребенькое. Ух ты.
Фига у меня там тегибенькает. Ушел. Подъязочек. Так, не понял, какая тегибенька. А вот она. Вот она тегибенькает. Вот это язик. Давай, родной, хватай. Ну? Там он сидит, ё-моё. Вот подъязочек, похоже, маленький. И сорожка. Ну, сорожечка. Вот такая вот плотвичка. Лопушку поймал. Не рыба, но тоже живое скотина существо. Давай. Подсек, нифига не подсек. Что-то мелко там, тегибель. Загрузить не может, крючок здоровый. А, ну вот это что. Это плотва. Вот такая вот плотвичка. Добротная, в принципе. Оп. Стой, одна. Вот такая вот плотва. Вот. Не по ее зубам крючок. Так-то тут такой дофига можно надергать. Потом пиво пить замаешься. Но крючки надо меньше. У меня крючки на серьезную рыбу. Никакой прикормки, ничего не надо. Тут этой рыбы просто тьма. Так чисто угораем. Намазал. Попасть сложно таким крючком, блин. Мелковата сорожка. По 150, по 200 грамм, а тут крючок стоит на нарима. У меня эти закидушки для нарима предназначены. Но никак не для сорожки. Ладно, в октябре, в сентябре, в октябре. Может быть и в ноябре. В прошлом году мы в ноябре сюда катались. На тавде стояли. На закидушке рыбачили, вообще будь здоров, блин. Вот там клев был. Ясь фигачил. Только забрасываешь, тут же можно доставать, все проверять. Он уже там сидит. Ну, в этом году обязательно съездим. За наримчиком-то надо. Кайф вообще, ребята. Сегодня денечек. Так себе, вот Америка не знакомая мне. Из-за холода, а тут ходить не очень. Ходил. Вроде бы смотришь по берегу. Должна быть яма. Нифига. Там повесная глубина метров полтора. В общем, вся рыба, которую сегодня поймал, в основном взята троллингом. Одну штучку только взял и заброс. Остальных всех троллингом. Троллингом идет, сидишь. Причем в том месте, где клюнет, останавливался, прокидывал. Нифига. Вот одна щучка только клюнула и все. И на все. И на резину пробовал, и на вертушке. Рыбалку кидал. Нифига. В общем, завтра ниже пойду, ниже Шабурова, я там ямы знаю.
Там я гулял уже. Вот по тем ямкам завтра буду выносить. А здесь уже не буду шарахаться. Да, надо с эхолотом идти. Искать ямки, рельефы, перепады. И уже от них плясать. Ну все, сейчас, наверное, уже включаться не буду больше. Сейчас поужинаем. Баиньки. Ну а завтра с утра в бой, как говорится. Рыбалочка трудовая. Ну такая. Вроде бы как и устал физически. Такая приятная усталость. Сейчас кофейку попью, уху доем и спать пойду, наверное. Дождусь, потемки встану. Ну ладно, завтра включимся. Давайте. Ваше здоровье, господа. Всем доброе утро. В общем, время уже 4:30. Проснулся я сегодня в 2 часа. Повалялся еще полчасика, так и не смог уснуть. В общем, позавтракал, все вещички собрал, прибрался за собой. Все чистенько оставил. От следов пребывания человека здесь сейчас только костровище останется. Ну все, сейчас пойдем рыбачить. Время 4:30 уже. Рыбка уже плещется потихонечку. Ну еще не активно. Ну, сейчас потихоньку пойдем будем искать ее. Цепляется. Вроде бы глубоко должно быть, а тут мелко. Понял? То ли зацепчик, то ли потычка была. Похоже, что зацепчик. Нет, потычка. Ух ты, ух ты, ух ты. Блин. Стоять, родная. Ну тихо ты, тихо ты, тихо ты. Что ж ты так гнешь-то его? Щупакабра. Что-то она не с первого газа. Оп. Иди сюда, в домик. Оп, и в домике. Ну вот, неплохая, полторашечка. Добрала-то с 3-го газа. Я думал, цепляется-то. А нет. Это вот она. Полторашечка. Вот такая вот полторашка. Может даже чуть побольше. Ну ничего, пойдет. Есть контакт, наконец-то. Наконец-то. А то я уже час поклевки не видел. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Блин, надо сончик чуть-чуть ослабить. Это окунь. Хороший окунь. Добротный окунь. Бомбанул-то так вообще баска. Вот это окушок. Даже подсачник возьму. А, блин, не успел. Подсак подготовить. Блин, вот таких-то вот окуней можно тягать. Вот гад, а. Долго-долго вымораживал я его. Я тут полчаса уже, наверное, стою, кидаю. Поклевки есть. В основном мелочь тягивает. Чувствуется, что так. Вот одна поклевка еще была более-менее. Посильнее ударчик. И вот этот бомбанул, будь здоров. Ну это, блин, под килошку окушок был. Ладно, не надо, значит. Пускай растет дальше. Радует кого-нибудь потом другого своими поклевками. Блин, подсак не подготовил. Надо было поднимать так его. Тогда бы взял. Оп, блин, мимо. Опять с того же места. Опять тычка. Это мелочь.
Ну, давай повтори. Вот тут в этом, ну это время всегда окунь тут есть. Но не всегда его удается уболтать. Сейчас будем пробовать разными приманками его. Время 8 часов утра уже. У щучки сейчас клев уже спал. Солнышко светит вообще. Жесть просто. Есть контакт. Есть контактик. Он небольшой. Но все же удалось уговорить кабанчика. Ну такой грамм на 400. Может под 500. Вот такой вот кабанятина. Да, кабанчик? Красавчик. Сработала кракозябра. Со второго заброса. Ну, тот, которого упустил-то поприятнее был. Этот-то так, ребеночек по сравнению с ним. Ну тоже ничего. Да что ты за газл сошел? Хорошо сидел-то вроде бы, блин. Оп! Блин, добирал же. Ну что ты? Да что ж такое? Слушай, преследовал уже, блин, он ее. Кракозябру эту. Оп. Есть контакт. Хорошенький. Пушарик. Оп. Хорош. Хорош кабанчик. Вот хорошо заглотил. Вот таких, блин, приятно тягать. О, зверюга какой. Монстр. Кабан. Отлично. Нафиг мне эта щука не нужна. Такие окуни клюют. Таких коптить самое оно. Ну, давай повторим.
Опа. Хорош, опять. Ух, как он бьет, а. Ух ты. Ух ты. Ух ты, ух ты. Тихо, тихо, родной. Вот это да. Вот это давит. Вот это давит, блин. Хорошо, долбит, блин. Ух ты! Твою что дивизию, это походу не окунь. Это будь здоров. Ух! И это охрененный просто окунь. Давай покажись. Кто ты там? О! Красавица. Красавица. Не торопись. Не торопись, родная. Я не спешу. Блин. Тихо. Пацак, тихо. Тихо, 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 тихо. В домике. Вот она, красавица. Вот это она мне дала просраться. Это, мне кажется, пятерик. Фух. Охренеть. Даванула, так даванула, блин. Фух. Адреналинчик, кайф. Я просто кайфую. Вот она, красавица. Фух. Сшигнула вот в лодке. О, сидушка. Фух. Фух, кайфанул. Да, я кайфанул, реально. О, блин, давила она, вообще будь здоров. Вот это кайф. Вот это реально кайф. Вот еще парочку таких, и все, я вообще доволен буду этой рыбалкой. Я и так уже доволен. Взяла вот на такую вот гарвочку. Темненького, фиолетового цвета. 22 грамма. Чебурашка. Не зацепляйка. Ну, как показывает практика, цепляется еще как. Так, фрикцион немножко подтянуть. То сильно жужжал он что-то. Так вот. Фух. Ну давай, еще одна такая же. И все, и хватит мне. На котлеты. Есть контакт. Это окунь. Это окунь. Окушарик. Ну, все стандартные, грамм по 400 такие. Вот такой вот красавчик. О! Опять кто-то интересовался. Оп, прям под лодкой. Блин, и мимо сошел гад. Видимо, он сопровождал ее долго. Потому что он справа вдалеке тягибнул. Потом добрал уже под лодкой под самой. Опа, есть контакт. Ух ты! Это, походу, щупакабра. Блин, сошла.
Сошла зараза. Вот эта щучка была хорошенькая, что-то такое. Вот гадюка, а. Расходов у меня много в последнее время. Оп, есть. Есть. Ух ты. Ну тихо ты, тихо ты. Ну, вот небольшая. Оп. Молодец. Пацак ушла. Ну, килушечка. Может, побольше чуть-чуть. Тоже подлодкой под самой. Базного. Фу, хорошо. Вот такая вот. Опа, блин. А, есть. Добрал. Это окунь. Хороший окушок. Добротный окушок. Опачки. Вот такие вот тут окуняры. Добротные. О. Вот такие вот. Хороший полосатик. Опа, есть, опять под лодкой. Вот такой вот окушарик. Добрал. Вот с первого раза хоть не выкобенивался. Такой вот. Все. Блин. О, сразу же хватанул и пофигу ему на все. Вот такой вот кабан. Красавец. Прям. О.
Вот, друзья, будем заканчивать это видео. В общем, отдохнул, и рыбки половил немножко, отдохнул хорошо. Все, сейчас выдвигаюсь домой. Ехать мне сейчас примерно где-то 380 километров еще. Ну, часика за 4 доберусь. Ну все, всем спасибо за просмотр. Всем добра, до скорых встреч. Ну а я в ближайшее время, сейчас 21 числа, мы стартуем в Ханты-Мансийск на Обь. Компания из 4 человек. Тоже думаю, хорошая рыбалочка получится. Ну, будем надеяться. Ну все, всем ни хвоста, ни чешуи на ваших водоемах. До скорых встреч, пока!